Доброе утро. Найдем уже на огороде. Я не встал завтрака. Ч ⁇ без кофты? Ну ч ⁇ я? Да? А без кофты? Як урожай. Я, наверное, кучу эти соберу и туда. Там, где все, все время палим, да? Угу. Кучу пособ... собираю и отнесу туда. Ну, спалить там. Там где? А. Все равно мусор палить надо будет. Как настроение? О, ветер дул, я ничего не чую. Кабачок он хороший. Ну, надо тебе дать. <laughs> Вам не надо? Ну. Сейчас там соберу. А потом собрал отрыв. Не стал девчонок ждать, ничего. Ты не стал девчонок ждать, да? Угу. Ага. Я за спичками прошел, буду костер полить. Да? Да, без вас. Нет, я, я с тобой. Сидеть, стоять, бояться. Что ты там намешал? С Косневым билючем. С mm? Косневым билючем. Твое там поставили еще. Чтобы... надо ну, отнести. Mm -hmm. Так, От у меня мой. Урожаем похвастаться. Вишепи mm ведра. -hmm. Mm -hmm. mm -hmm. Можно там открутить, да? Салат надо будет выбрать. Там есть гисты, ешу. Целый ящик стоит. На салат. Да нам на салат там тратила, что сколько там. Будешь закрывать? Я не знаю. Я что-то такое сегодня что... ничего не хочу. Не знаю, ничего не хочу. Сейчас пюре сделаю и гороховое. Не знаю, с чем то А уж что делать? Что-то хотела делать. Піду пере на нарву ще перцюсь. А воно що красний чудо. Перцю ось, трошки відрімаю. Кругленький, да? А це калабок, що я садила розсаду, що висилали нагадати. Mm. Сімена. Это кормят воду. Смотрите, дым на огород. Все хорошо. За 30 секунд. А что дым дымом пахнет? А что кто выдумал название дым, что дым называется дым. Вот как на все вопросы, пытание ответить. А что одел, не одетый, я не знаю. А что ты в кофте, а что ты это? А, чего, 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 Что то надо сделать, да? ножичек. А, ну а. а что тебе надо? Лично. Вы на обед будешь? Маме ничего не заказал А, вот она будет, наверное, булку. А. Ну, типа, полу полу полукулька. А может, хочешь булку? Ты я свою палку дай. Так, давай, что, одевайся, а Не, у тебя на каждом углу, где палку увидел, то и твоя палка, значит. Нема, який я, який я меч выстругал Та, ну уходишь хваста який ты меч выстрогал палки кусочек постругал все меч ты урок будешь учить Чи после обеда Вчора так само обещал за два дня буду обещать то что у него в запасе аж два дня а потом в неделю вечером буду учить. жигули полетели, да? И, и на марка и не слышно проехала, а жигули зато на ССО слышно. Все, справилась. Меня загнала. <с me> Ярка не загнала, оставила на улице. <плеслышно> Игорь попутал, каже. Мама был будет делать. Я говорю, вроде же горох собиралась, он не был Я говорю так. То... Горох, пюре горохова сейчас. Кабаску зажарю туда крему. Было дыму еще разрезать. сидит, стукает, скажу, ну тебе делать нечего. А я сейчас и персы наделаю, и что хочешь наделай, э -э мастер. А ты не такой, вот такие, такие самые. у меня смысл, я захотел этот Дум-ду-дум. Кролятник делать. Ой, помню сколько. Не, первое мое было, Ларис и подставку под цветы делал. Ну, делал такую-то самую. И краску нашел. Можно нельзя, бабушка тогда, ой, что ж ты наделал. Я на, на краску для чего-то другого. <laughs> Я покрасил. Ну, нормально. А потом кролятники сам делал. Ну, кроли нормально сидели, улыбались. заключать не видно. Конечно, Я, Я ж напихаю, не бегаю ни за чем. Я свое дело, что не надо. Тут возле окна видела. Ну, возле твоего окна пару кустиков свежал. Да, ну я говорю, там и там можно нарвать лучше. Один банан кто съел? Нет, два лежит. <laughs> чудо, чудо совершенно. Надо уже, для того, чтобы положить уже вот, уже чистить надо вот это. Ну так взрослые ж уже дети, я не знаю. Ну хорошо. Так едят за мальчика, что хочешь. Да. Он забывает, а там мне надо морковку купить на салат. Но, там дома такая, что там не буква, килограмм, не килограмма. А вчера только стояли в маркете. Я дома мы сегодня поедем. Так такая ловка кого... была. Мы не поедем. Вот, каждый день пытался.

Какие вот дела, мои хорошие? Буду пробовать. Жинка заказала Нет? букет за из Вот Так спрашивала, так просила, каже, вот Надя, пробуй, Если я дойде, так и дойду". А Я потом скажу, як оно. Буду пробовать, не знаю, попробую. Дома коробку нашла. На новой почте. Потому что попыталась. Это... Сидят, знаете. Не знаю, что <св> Чё, не пойму, что... Они как в гостях там, я не знаю, что не спроси, не знаю, ну, меняются там часто что-то. Они... Если получится, мне Евгения Михайловна позвонит, скажет. Если все хорошо, то я буду пробовать делать букеты, и кому надо, буду высылать. Так, как я же сказала, это самое, коробка такая. Надо идти смотреть. Продажи. Сегодня сейчас Андрей за мной попала, как какие выписывать мне товары мне надо там. Краситель, распылитель надо розовый заканчивается, то, что он хорошо идет. Ты определюсь размер этих, э, вот так, силиконовая формочка. Ну, я не знаю, что ты в телефоне сохраняла. Ну, сохраняла, где может и стар. но можно с телефона выписать. Может там зайти до них, можно есть и краситель, чтобы в одном магазине выписать. Мені це треба, що і шпажки треба на букети, здорові букети. Оце тонкі, це такі десь три мм, скільки там треба буде, щоб це не треба. Дивися. Вони так да, дорогі, ну я дорогі, ну стоїть теж. Ну, і букет стоїть, з Цього всього цей букет стоїть така ціна, Тут удивительно що немає. Я дивлюся, в мене ще нічого, я б забрала до цього. я широко скрываю бодры. Такая коробочка. Mm -hmm. не знаю, это. Накрывать не планировал. Не надо накрывать. Mm -hmm. Не жарить надо не тушить света. И три тысячи стоит это mm -hmm. Ну, Ну, в регионе, что я хочу сказать, свои цены. Что понятно, ничего удивительного, это также и торты. Торты, он. Дівчата, от 700, гривень ні далі, а в мене 500-540. Ну, от бачите, якось так. Так же зефірні цвіти і усе. Десь там, там, там дуже дорого, поштучно цвіти там, де да, там ніяк та. дороже, ніж, наприклад, у мене там, чи, я не знаю. Ну, я таку ціну собі зробила, така вона в мене і є. Понятно, що це ручна робота, це зефір, це не магазинний зефір. И там и надо, чтобы была, и работаешь, скажу, что на дне надо стоять, и тоже переживаешь, и все. теперь руки мыть надо, да? Чтобы дым понюхать, засунул руку в дым, я говорю, придется мыть, ну и что? Хай гуляй, ему главное, чтобы не яку дым, не горячий был. Так нет, а он планировал полностью в дым зайти? А, ты хорошо, что одной рукой обошлось. Там кроватку надо, наверное, она так плачет, там застывает, наверное, надо, да? Чего она плачет, кровать, бог ты узнал, да? Вечером опять расстилать, скажи. Да, ты можешь, ты можешь, ты можешь. что что делать? робить? А давай уроки сейчас будем проверять. Мы сейчас уроки проверили. То я тогда спокойно буду, и ты будешь спокойно, да? Да? Все договорились. на понедельник все получится. Я сначала кровать А математику сделаем? Не задавала. А про інші мову? Теж не задала. Щось тут не те. Ну так, да, туди дівчат. Не дали. може бути, треба хай зараз а то дівчат про Хлопці то договориться можуть. Надо перевіряти, що це ще не контроль надо, це хороший контроль, тому що діти є такі, щоб погуляти, а я скажу, що воно нічого не і бачите, що ми їх перевіряємо. Я особливо наші сьогодні. Реверка тут на наш взбивон. Колы серьезно так вот крутится, это количество. Ну не знаю, может я не задавал, но все равно поэта. А не, не, угу. не, не задают, когда контрольные. И в конце года. А так в рядно рыба рыба. Сыпала шубалку. Здесь осталось большую. А вот. пахнет. Вот что на хлеб намазать. Тоже надо. надо сейчас наблюдать, да? Это <связь> имеет свойство текать, да? Да. Ну, Замываешь и вот так вот Так а томатной вот. пасты не будешь подать? Кого? Вот. Пасты не будешь подать? черепашки. Mm -hmm. Надо тут тарелку помыть. надо обчистить, что мы делаем. Сейчас его порежу и хочу взять его сюда. Бо я уже даю меня что то Ну жалко, ну это же тоже деньги и деньги все. Стоит. Mm -hmm. Ну это я уже так я Сейчас порежу сразу им дам. Еще до обеда далеко. Видите? Поспел уже. Да. Да, я вижу цель. Да, я вижу. Так. хорошее. Тепло на улице их надо надел спортивные меня одела позаховывала все шорты студентам шорты хода. Где надо пластилина дошла? Что да. лепим? Я знаю, куда... Марик ты очень-таки много. Включаю яву, на что похоже. <реку> Сабач тут с города приехал ушатый. <реку> что черного мая? Что черного? Нет, черкас. Ну, Черкас. То есть на выходные дачники приезжают. Сейчас будут траву ну, косить. А, это а можно? Есть? Нет. Ну я не знаю, кажут дуже травма. Я, я давы Вот ее, когда булы, так не заставишь, да? А подпрыгивать не пытался. Кто-то сказал, на я, я на дереве ночевать буду. Кто сказал? Когда полы хочешь, когда их не хочешь. Їх не а, хочешь. Он, сливки еще остались, иди в сливку махани. Тоже не хочу. Знаешь что, это мой кубик, тут целый тиждень Ай-яй, и никто не забрал его, да? И еще не съели никто. А голова влезет? Да я пошутил, надо сейчас правда вытаскивать потом тебя. А. все, Секретный кусочек. А. Топ, все, все твои эти самые, да? Надо Вики рассказать буду. Магнит, кнопка. И, все -таки спец. и главное надо, все надо. Да. Ничего выкидывать нельзя. нельзя. Магниты были пораздавал друзьякам, все. Что, зато Загорелось металлоломом собрать все перехотелось бы... Такие плоскенькие магнитики. На, на чех, Хорошее дело выходные, да? И не знаю, с чем заняться. Вот, да. Муся поила, и где спать сейчас? Не, не, мимо стульчика. Муся. А что, Муся, не хочешь дрейки? Ну, вот он. от него никого не текает. А что, а папу боишься, да? Да, она ее от вытекает. Вчера бабочек ловила. А что то вы вчера не выходили? Mm -hmm. Не, когда было. Наверное, игра была хорошая. Mm -hmm. Ну, в 8 часов. Мы до темна сидели, а вас не было. Ни тебя, ни Вики. Нина вышла попозже. О, мама пюре делает. Mm -hmm. Запах стоит хороший такой. Паучка, надо быть эта кнопка. зависит антистресса. Ох, антистресс. Зато. И где-то ж было, вы выломал. Я выломал на шоу. Когда опять будем Шукать что Да что ты будешь шукать? Все поломал. Шоу, Ты Ты еще не поел. Що ти їх віка викинув? Поділили. поділили. Пластилин? О, а що на руки написано? А, це скільки кілометрів в екваторі? 40 тисяч сімдесят А на на написав? А сколько чорних морів в екваторі? 33. Цікаво, скільки буде міститься? Mm -hmm. Я даже ручку Померяй, сколько она, 40 сантиметров. Я даже ручку проверял. И, помнож. там, и там штук 2000 вмещается ручек. Да, Нет. Просто мало сказал. Там их триллиона должно быть. Поместится? Не, ну что там миллиард тысячи. А, ну, короче, богато налив. У меня на руках и на ногах пальцев не хватает. Позови пошли горох вместо. Горох? Пюре. А, не надо. А что, мама хочет из горохового пюре сделать? Ну, делает уже. Из булгура? Да, что ты из булгур то взял? А я понял, как он называется? Горох. Булгуру у нас вообще стоит в другом баночке. Ну, все, гуляночка. Теперь руки мыть надо, да? Все, пошли. На колотиве. Да, такие ну, вообще. Вот так шарбул вчера поели. Все мама, наверное, да? Детята. Вот. Ты свою да Тоже вкусно так вообще. Грибная приправа вообще хорошо сюда. Как красиво. Ну что? вам мини-вулкан с пластилина Что? Тут у шапка какая-то. Вау, что осталось дым проделать. Смотри, как. С Руки взять в пакетики. Давай руки мыть. Чи помашку сейчас звать. Как гарбузово, да, пюре, вот только, а. это, ну там грибы, да, гарбузовые пюре, это, получается. Потом, Все, будем обедать, да? Mm -hmm. После обеда какие планы? А я не знаю. Mm. Я не знаю. Я что-то думала, буду закрывать этот, и... а морковки там не хватит. Ну что ж, подумай.